Когда-то возмущался, когда ко мне применяли такой термин «палач», как. но потом смирился, потому что истину палача никто не знает. Это человек засекречен, но ну, как, еще? как еще меня можно назвать? Ну, если есть больница, если есть главврач, если есть просто врач, наверное, если с этих ассоциаций сходить, то я тоже палач. Главный палач? Да, наверное, это... Всьому радянському союзі технологія смертної кари була стандартною та незмінною. Такою вона зберіглася і досі. Там, де її не відмінили, наприклад, у Білорусі. Будь-яка інформація про страту закрита. Згідно з посадовими інструкціями, над секретними завжди були три пункти: місце виконання вироку, місце поховання страчених, Особовий склад групи виконавців. Ми й досі не знаємо жодного офіційного ката, окрім напевно, цієї людини. Олег Алкаєв полковник білоруської міліції. До травня 2001-го Алкаєв був начальником СІЗОНО у мінську і за сумісництвом керував єдиною в Білорусі розстрільною командою. Його робота була таємна. про долю его родичам Олег Алкаев право сказать лишь три слова. Убыл по приговору три слова. Куда убыл, когда убыл, с кем он убыл, на каком поезде, никто ничего не будет объяснять. И в том числе и я не имел права ничего говорить. То же самое. Это было вот такими огромными буквами записано. Вот все мои слова, которые я имел право сказать. Поэтому и рождались мифы, легенды, обл, там какие-то урановые рудники, там, или химические шахты, или еще куда-то. Мы поддерживали это. людям было легче, когда они в это верили. Легенды про то, что же происходит с засудженными, складали сами виконавцы. Найпоширеніша смертники отправляют на урановые копальни, где они повильно умирают от радиации. Ще одна популярная байка радянского часу – до досконно добывают ртуть, вдыхающую отруйные выпары. Арабская праця вважалася рівноцінною заменой страты. Но зараз мы вперше услышим, какой ж была смертная кара на самом Да выглядит очень просто. Выглядит помещение для заезда автомобиля, закрытого автомобиля. Заезжает туда автомобиль закрытый. Внешне никто на это внимание не обратит. Внешне это выглядит, как обычный гараж, допустим. Заехал, все, закрыли железный ворот. А дальше там несколько, есть ряд помещений. Служебный кабинет, помещение для содержания осужденных. Как правило, привозили не одного, а привозили 3-4, а то и 5 человек. И затем само помещение для исполнения приговора. Это комната ну, размером, скажем, 4 на 4. Если подойти к этому с точки зрения человека, который просто первый раз туда зайдет, это обычная душевая комната. Со стоком внизу. Соски стоят наверху. Душевая, да душевая обычно. Вот в этой душевой и приводились в исполнение приговора. После чего все обмывалось, кровь стекала, тело упаковывалось и отправлялось на захоронение. Осужденный, он стоял, его поддерживали под руки, сотрудники его заводили. Остальные ждали Помещение, ну там небольшое небольшой помещение для подвооруженной охраны. Одного из них заводили. Он представлялся, он... спрашивали фамилию имя отчество. уточнял прокурор, составлялся акт, что личность установлена. Заключенные и <связанные> осужденные в руки связаны у него, связывали, потому что наручники все-таки вещь на балансе стоит, имущество строгой отчетности. Ну а веревка, она есть веревка. Веревка уходила. Веревка, веревка уходила с ним, да, наручники снимали. После этого я, как уже говорил, отдавал команду на этапирование такого-такого, то доставить пункт исполнения приговора. Его поворачивали, завязывали глаза, чтобы он не ориентировался, и уводили в соседнюю комнату. А там эти два сотрудника подсечкой сбивали с ног. Все это мгновенно. Он еще не успел до полу долететь, уже пуля у него в затылке была. Там ждал исполнитель. Все, его ведут подсечка падает на колени, за руки держат, и здесь же пулю в затылок. Люди все были опытные, промаха никто не допускал. А затем все упаковывали в пакет, тело оттаскивали в сторону, заводили следующего. Он не видел, поскольку тоже глаза завязаны. И так в отношении всех приговоренных. Затем, когда все было упаковано, тела грузили в машину, специальную машину, возили в место захоронения. Затем тела опускали в яму, естественно, без всяких гробов. В яму закапывали, равняли, камуфлировали. Вот и вся процедура. Ни имени, ни имен, ни крестов, ни памятников там нет. После того, как группа маскувала место похования, виконавцам можно было расслабиться. Стресс снимали проверенным способом. Для цього в начальника СІЗО був спеціальний фонд. Гроші з нього витрачали на горілку і закуску. Усе це купували завчасно. Якщо випивали, то тільки, щоб трохи напруження зняти. Вот. І потім все розходилося і... И... утром всем надо было на работу приходить. И чокались, и не чокались. Никто для же не поминки, никто же это не относился как к жертве какой-то. Ну, никто что не к жертве, а к покойнику. Олег Алкаев никогда не стал бы про это говорить, как бы не крутий поворот у его жизни. Он был человеком системы, зразковым милиционером. Сначала радянским, потом казахстанским. На початку 90-х йому запропонували з Казахстану переїхати в Білорусь і очолити головну в'язницю країни СІЗО Нородин і стати номером першим розстрільної команди її начальником. Все йшло своїм звичаєм, але 99-го, стверджує Алкаєв, Міністр внутрішніх справ Юрій Сиваков наказав показати весь процес страти сторонній людині, що не входила до складу розстрільної команди, командирові загону швидкого реагування Дмитру Павличенку. А раптом ще один наказ: видати людям з найближчого оточення міністра розстрільний пістолет. Загадковий збіг. Саме в цей час безслідно зникають опозиціонери: Віктор Гончар, Юрій Захаренко, Анатолій Красовський. Полковник Алкаєв припускає. Вони могли бути вбиті саме з цього розстрільного пістолета. Він робить відкриту заяву. Але якщо це правда, то тепер у небезпеці життя самого Алкаєва. Головний кап тікає до Німеччини, де йому надають політичний притулок. Тепер публічність це запорука його безпеки. Але Олег Алкаєв і в політичному вигнанні не порушує службових інструкцій. Він зберігає в таємниці імена членів своєї групи і місця поховання страчених. Є у мене якесь розкаяння, я вже говорю, що у мене його нет і не буде. Іменно за мою роботу. У мене немає чувства вини. Может быть, когда-то я созрею именно за то, что не за работу абсолютно, а за мое психическое отношение. Каждому нужно через себя перешагнуть, в конце концов. Сам полковник переступил через себя в грудні 96-го, когда ему впервые довелося на власні очи побачити розстріл за вироком. Он был шокован, когда узнал, что людей расстреливали в лесу. Такая была практика. Сели в машину, поехали, привезли в место, Исполнение приговоров было лисистая местность, скажем так, лес. Выкопали яму. Уже ночью привезли эту группу обреченных, в общем-то. Я я просто стоял, смотрел и наблюдал. Тут